нам профинансирована сумма 46 миллионов 967 тысяч 558 гривен. Потребность составляет на август месяц 65 миллионов 819 тысяч 841 гривна. У нас на третьем этаже открыт актовый зал. Мы посадили туда специалистов, которые помогают заполнять все нужные заявления для тех, кто возвращается в наш город. И практически из 8 тысяч людей, которые от нас как бы ушли, пенсионеров, уже ну вот, на вчерашний день было 3645, которые уже вернулись, написали заявление на возврат. Также у нас есть зарегистрированные пенсионеры-переселенцы, это 120 человек. Мы их обслуживаем в дни очереди тоже. По Украине организована, организована высылка электронных дел через две других области, поэтому с этим проблем нету. Сразу делаются запросы, направляются. Стараемся оформить их и в электронном виде для ускорения. Как бы. Делаем все возможное с тем же количеством людей которая у нас есть, конечно, нагрузка сейчас очень большая, так как такого количества обслуживания у нас не было никогда.